Хочет мальчик Паша поиграть в машинки, хочет мальчик Вова бегать и шалить. А девочка Маша будет всем готовить. Маша будет кашу вкусную варить. Ложечку кукле, ложечку Мишке, слонику 2 ложки, больше всех он ест. А потом из листиков сварит всем компотик, если вдруг игрушкам каша надоест. Детское ведерко, 2 совочка с горкой мокрого песочка, мела 2 куска. Не мешайте Маше, Маша варит кашу, кашу-малашу, кашу из песка. Ложечку кукле, ложечку Мишке, слонику 2 ложки, больше всех он ест. А потом из листиков сварит всем компотик, если вдруг игрушкам каша надоест. Ням-ням. Чтоб не пригорело, Маше нужно кашу посолить немножко и перемешать. Скоро этой кашей девочка Маша все свои игрушки будет угощать. Ложечку кукле, ложечку Мишке, слонику 2 ложки, больше всех он ест. А потом из листиков сварит всем компотик, если вдруг игрушкам каша надоест. Ложечку кукле, ложечку Мишке, слонику 2 ложки, больше всех он ест. А потом из листиков сварит всем компотик, если вдруг игрушкам каша надоест. Ложку за маму, ложку за папу. Очень любит Маша кашу с молоком. Вкусная, полезная гречка и овсянка. Маша любит кашу вечером и днем. Ложечку кукле, ложечку Мишке, слонику 2 ложки, больше всех он ест. А потом из листиков сварит всем компотик, если вдруг игрушкам каша надоест. Ложечку кукле, ложечку Мишке, слонику 2 ложки, больше всех он ест. А потом из листиков сварит всем компотик, если вдруг игрушкам каша надоест. Снова утро на порог, тетя к нам пришла. Вкусный яблочный пирог детям принесла. Ах, какая тетушка, тетушка Шарлотушка, вкусный яблочный пирог детям принесла. Лучше нету тетушки, тетушки Шарлотушки, лучше нет Шарлотушки, чем у нашей тетушки. Тетушка компот и варенья баночек хватит на весь год. Ах, какая тетушка, тетушка Шарлотушка, и варенья баночек хватит на весь год. Лучше нету тетушки, тетушки Шарлотушки, лучше нет Шарлотушки, чем у нашей тетушки.
тетушка Шарлотушка. Не должно быть малышей хилых и худых. Лучше нету тетушки, тетушки Шарлотушки. Лучше нет Шарлотушки, чем у нашей тетушки. Лучше нету тетушки, тетушки Шарлотушки. Лучше нет Шарлотушки, чем у нашей тетушки. А какая тетушка, тетушка Шарлотушка. Лучше нету тетушки, тетушки Шарлотушки. Лучше нет Шарлотушки, чем у нашей тетушки. Запекана знают все вокруг. Снова утром рано к нам приходит друг. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Хочешь паном, великаном быть, пана Запекана надо полюбить. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Нежный творожок, с паном Запеканом весело, дружок. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Пришел на завтрак. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Утро бьет в барабан, всюду вкусный запах. Это пан Запекан к нам пришел на завтрак. Но сказала мама мне: добрый мистер Печенюшка дружит с тем, кто ест обед. Кто же этот мистер важный, вдруг узнать я захотел. Так что не заметил даже
же, как обед я свой доел. Доел? И сказала мама: вот, посмотри, кто к нам идет. кто? Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. Это не месье Сухарь и не леди Сушка. Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. С ним маэстро Пирожок и фрау Плюшка. Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. Разбросал я все игрушки, сказала мама. Ой, добрый мистер Печенюшка не подружится с тобой. Ждал его я с нетерпением, целый день его искал. Выучил стихотворение, игрушки все собрал. Фух! И сказала мама: Вот, посмотри, кто к нам идет. кто? Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. Это не месье Сухарь и не леди Сушка. Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. С ним маэстро Пирожок и фрау Плюшка. Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. Малыш, а давай с тобой поиграем. Угадай, из чего сделан мистер Печенюшка? Из теста? Из песочка или из пластилина? Правильно, из теста! Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. А угадай, кто приходит, если ты ведешь себя хорошо? Серый волк? Кощей? Или мистер Печенюшка? Правильно, мистер Печенюшка! Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. Это не месье Сухарь и не леди Сушка. Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. С ним маэстро Пирожок и фрау Плюшка. Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. С ним маэстро Пирожок и фрау Плюшка. Мистер Печенюшка, мистер Печенюшка, мистер Печенюшка. У любимой бабушки вкусные оладушки, а еще у бабушки в доме есть чердак. В этом сонном царстве государстве, нужные предметы не найти никак. Ищем мы часами банку с огурцами, старые калоши, чтоб пойти во двор. Мамины сапожки, ящик для картошки, где-то позабытый дедушкин топор. У любимой бабушки вкусные оладушки, вкусные оладушки у бабушки. Здесь лежит немало красочных журналов, разные газеты можно почитать, поглазеть немножко в круглое окошко, старые игрушки снова поиграть. В полумраке тесном очень интересно
Сказочные тени чудятся кругом, шевелятся тени, я, поджав колени, притаившись, слушаю, как вздыхает дом. У любимой бабушки вкусные оладушки, вкусные оладушки у бабушки. У любимой бабушки вкусные